узнаем немного больше о печах и каминах для дачи. Расскажи про камины для дачи. Основной вид каминов, который покупается нашими клиентами для дачи, это печь-камины чугунные. Чем они хороши? Тем, что они долговечные, первое. Второе, они долго отдают тепло. Конечно, они функциональны. Здесь большая дверца, вот открывай, смотри. Красивый, замечательный чугун. Посмотри, какой красивый зольник, можно здесь выпекать даже. При выборе любого отопительного предмета необходимо обращать внимание на мощность. Показатели указаны в технических характеристиках модели. Чем цифры выше, тем больший объем способна печь отогреть и дольше сохранить тепло в помещении. Что замечательно еще в этой печи? Это вытяжка, да, я так понимаю? Это тоже регулировка. Здесь у нас есть еще диск для готовки пищи. То есть вот именно про функциональность эту я тебе и говорю. То есть можно вот поставить чайник. Чайничек. Можно вытащить, поставить сюда казан. Теперь готовить замечательный плов. Печки изготавливаются из чугуна, стали и кирпича. Бывают комбинированные модели. Во время выбора стоит отталкиваться от личных убеждений, поскольку все материалы имеют положительные качества. Здесь есть дверца боковой загрузки. При второй закладке мы можем спокойно открыть эту дверцу и подложить одну или две полежки. Это очень удобно и безопасно. То есть получается, что покупая такой камин, можно обеспечить себе и камином, и плитой, и печью. Конечно, это актуально в текущее время. Класс, очень интересная вещь. Помогла нам разобраться в вопросе сеть магазинов «Камин и Бай».